В 2001 году, в 2002 году он аранжировал вот эту песню.
сентября тряпками, вечер покой для седых пирамид. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг ослепительный. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг ослепительный. Но впереди столетия всегда по дороге весны, чем доношу, чем рискую на свете я, мигом одни, только мигом одни. Счастье дано, повстречали беду еще. Есть только миг, за него и держи. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он развивается на них. Есть только миг между прошлым и будущим. Развивается жизнь. Кто не знает историю, кто как безрогий большой синий бык. В переводе. Тот, кто не знает истории, как безрогий синий бык будет мучиться. Что такое бык без рогов? Представляете? Рядом же быки отбивать у него будут все время стадо. Правильно? Он безрогий. Вот что значит человек без знания каких-то событий, которых коснулось страны, народа, рода своего, земли своей, не знаешь когда. А современные люди, они какие-то... Им, наверное, вообще не надо знать. Им гаджеты надо знать, им надо биткоины надо знать, им, наверное, надо проценты как-то считать и быстро-быстро свои дела делать, вещи делать, чтобы деньги делать. Постоянно быть в интернете и все время быть в курсе всех событий. А где тут страна, где тут народ, где тут традиция? Целая официальная большая делегация приезжает из Москвы. Посмотрел я на совещание, нету ни одного слова традиция, культура, история. Только экономика, только уровень жизни, интеграция экономики. Что за этим стоит, вообще вот непонятно. А все это зачем делается? Зачем тогда воевали, как говорил Черчилль? На культуру надо уменьшить бюджет. Почему? Потому что война идет, сказали. Он говорит, а тогда зачем воюем-то, если нет культуры?
Главное же культура, тогда мы народ, тогда мы люди, тогда мы зрители, тогда мы музыканты. Вот что очень важно, вот это иногда забывается. Я думаю, это особенно забывается уже в Кремле. Вот это меня вот, поэтому вот им мы посвящаем человека-арбуз. Эрби Хэнкок. Ребята работают. Конечно же, как без
духового оркестра «Армия». Самая древняя традиция у оркестра духового. Это вообще первая тема оркестра вообще. Это пирамиды Хеопса были, тогда уже были духовые оркестры. Потом через сотни лет появились симфонические оркестры. Вот такие вот духовики у нас. Вот. Большая традиция у них. Так, да, и вот этими духовым составом, джаз-бендом надо про еще какие-то...
трубачей вообще. В последнее время у нас, последние 6 лет на трубе наши ребята начали вот играть уже. Что самый бедный регион, конечно, самый труднодоступный регион, самый малый народ, конечно, самый дотационный регион. Вот. Самая последняя республика, которая вошла в состав СССР, конечно, только-только трубачи появились, только-только джаз-бенд заиграл. Ой, но в миллионе Красноярске нету джаз-бенда, уважаемые друзья. Barışırım Arman. Сайзылдыс. Отличный стрелок с лошади. Надя Дамджик. Сергей Сандей.
Арсений Сая, нападающие команды на Йог-Сочи 2019. Спичек ты. Самый крутой инспектор на Чиндогах, дирижер, Чехия. Саян Салтак, 55-я бригада. Гендос, победа. Совхоз, победа. Леонид Иванович. Тихем, Туран, Золотаран. Сендайбек, Шабонейро. Челдареша. Наш инспектор. Самый строгий человек. И наш будущий Тюмень. Начин Сузуров, 55-я бригада, первая труба, духового оркестра, 55-й бригады, первая труба симфонического оркестра, джаз-бэнд, духового оркестра, да? Саша! Самый строгий инспектор симфонического оркестра. Найздулуш. Караваны, джаз-бэнд, хартажа, симфония. Роберт Сальчак. Лучший гитарист Тулы. КНДВ Чугаш, мастер по всем клавишным инструментам в мире. Баян, аккордеон, все клавиши. Так, и Софья Караул. Ну, чтобы она меня вечером, ночью дома не съела, я скажу, это народная артистка. Нас даже не принято называть звание. А вдруг она мне вечером наедет, черт знает, да? Я на всякий случай скажу. Саян Савчак, дирижер. Симфонического оркестра, джаз-бенда, духового оркестра. Отработал на площадках, симфонических, духовых площадках Тайваня. Это касается начина. Пекина, закрытая консерватория Пекина, Улан-Баторский армейский центральный дворец. Работали 9 городов Прибалтики, 25 фестивалей в Российской Федерации. Поэтому это очень сильная наша надежда наша. Всей привет, да. Мы вот поиграли, да, вы вот понаблюдали за нами. Так, мы хотим сейчас за вами понаблюдать-то. Национальная, международная танцевальная программа рок-н-ролл. 4 минуты 40 секунд. Выдержать надо. Давайте танцевать, уважаемые друзья. Мы сейчас за вами понаблюдаем. Умеете танцевать рок-н-ролл? Международный национальный танец. Читанские говорят, хуже танцуют. Барунский вообще хорошо танцует. Вон Барунский сидит. Да, впереди сидит. Так, посмотрим. Соцсоревнования по танцам. Кто умеет танцевать рок-н-ролл?
Браво! Браво! Саян! Возьми руку, пожалуйста. Вот единственный городской человек, остальные все районные тут. Филиппаны сидят. Вообще ни одного современного. Ну, индейцы, одним словом. Никто не танцует. Это вон в Америке, когда джаз-бенды приехали на север Америки, сыграли, индейцы смотрели, и все. А черные люди танцевали, белые люди танцевали. Вот страна наша. Любим мы вас за это, конечно, тоже. Так, кого я не назвал, уважаемые друзья? Так, один, там двое из центра, трое танцевали, да. Вон там более-менее, ну а им тоже стыдно было сюда подходить, прятались. Вот такой вот у нас вот менталитет. Против менталитета не попрешь, говорят, да? Против менталитета на самом деле никто и не смог. На самом деле никто не смог этот менталитет поменять. Менталитет – это вещь, которая существует независимо от нас. 20 человек не можем раскачать этот менталитет. Представляете, а какой-то один Вовка Путин, думаете, раскачает Тулу? Я думаю, нет. Борис Николаевич Ельцин раскачал Тулу? Не смог. Леонид Ильич Брежнев не смог. Один раскачал в свое время. Вовка звали тоже. Владимир Ильич раскачал. Но потом сломал зуб. Но многие ломают зубы, а наш менталитет. Но этот менталитет связан еще с тем менталитетом, который сломал зуб Паулюс в Сталинграде, под Москвой. Это наш менталитет. Да, мы внутри очень рады, внутри мы очень свободны. Внутри мы переживаем, если совсем плохо будет, конечно, танцевать начнут. Если расстрелять, скажут, все начнут танцевать, это понятно. Это мы вас любим за за вашу скромность трудовую. Чего, джаз-бэнд? Да? Сыграем, да? 17. Регион 17-й. И до утра. Импровизации. Регион 17-й. Какой он на самом деле-то, этот регион 17-й? Люди совсем плохо живут. Так я вечером покушать хочу, никто не работает, блин, елки-палки. Покушать хочу, шашлык. Даже шашлык ночью не смогли купить. После 11 никто не работает у нас. Все хорошо живут, идут спать, понимаете? Вот. У нас ночью монтажки не работают, шиномонтажки. Представляете? Вообще хорошо живем. Никто не хочет развиваться. Столько всего, а получается вообще-то всем все хватает. Я не знаю, что за регион. Я вообще не понимаю, что за регион этот. Ну, регион 17.
Уважаемая публика, уважаемая наша любимая публика, которая оценит джаз в 17 регионе. Джаз в 17 регионе говорит о том, что где есть джаз, там нет тоталитаризма. Это точно. Это социологические исследования. Где есть культ личности, джаза нет. Где есть преследование по вероисповеданию, по разным отличиям, по убеждениям людей, там не бывает джаза. Вот он, такой вот 17 регион. Вот он, 17 регион. Смотрите, какие у них серьезные лица. Улыбайтесь, ребят. Свет дайте в зале, пожалуйста. Ну, вот он вот. Посмотрите, ребята, вот он, 17-й регион. Индейцы наши любимые. Которые вот такие вот они скромные. Они набирают энергию для того, чтобы сделать свое дело тихо, никому не говоря. Успеха достичь хотят. Желаем вам успехов в вашем деле. Желаем вам здоровья, уверенности, любви, чтобы вас ценили ваши близкие, ваше начальство. И ценили не просто так, а еще и деньгами ценили вас. Уважаемые друзья, успехов вам! Спасибо большое, что вы были сегодня с нами. Мы вам так благодарны. Вы даже не знаете, насколько мы вас любим.